Чехол А7. Снята приборная панель полностью удалена. Приборка, панель, все разобрано. Коммутационный блок. Все жгуты вскрыты, так как очень много закороченных проводов. Так, где он у нас? Печка. Тоже снято все. Все повыдрано, все поплавлено. Провода все голые. Все везде замыкает, все везде на соплях. Половина все пооборвано. Центральный комп сгорел. Приобрели другой. Будем устанавливать этот. Этот скрывать не буду, но выгорел хорошо, здорово. Я чувствую, с этой машины я еще поплачу, блин. Уже который день над ней бьюсь. Это разъем от компа центрального.